Если ты слишком добрый, люди будут тобой пользоваться. Если ты слишком честный, люди будут тебя избегать. Если ты слишком скромный, тебя не будут замечать. Если ты слишком сильный, тебя будут пытаться сломать. Если ты слишком доступный, твою ценность перестанут ценить. Если ты слишком прощающий, тебя снова будут ранить. Слишком много чего угодно, даже хорошего, может сломать. Поэтому главное – баланс.